Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Приветствую вас всех. Я ждал чуть-чуть, пока люди не соберутся, и хочу сейчас уже начать отвечать на ваши вопросы, а также пройтись по некоторым темам. Вот, начну с этого сообщения. Саламашал Дума, Сагаделер, Саламашал Хылабу. Анзор на ЧГТРК они собрались и говорили там всякое про Ичкерию. Ну, в общем, скажу так. Уже 22 года, как эти предатели пытаются очернить этот путь Ичкерии. Как они могут, насколько у них хватает фантазии, не только само образование, как государство Ичкерия, да, а также руководителей Ичкерии, начиная от Джохара Дудаева и всех других. Так вот, этим они пытаются оправдать свое предательство. Сегодня эти предатели из числа чеченского народа вылизывают ботинки и другие конечности, и другие части у Путина. Стали предателями, берут у этого шизофреника деньги, отрабатывают их, и раньше они были готовы, а сегодня вот умирают за Путина. То есть этим они пытаются оправдать свое это предательство. Но я скажу так коротко. Во время Ичкерии до 99 года, скажем так, мы не слышали, чтобы были беженцы из Ичкерии. Чтобы беженцы тысячами, десятками тысяч, сотнями тысяч выезжали из нашей республики. То есть все было хорошо. Но в любом случае лучше, чем сейчас. А сегодня половина численности народа выехала в другие страны, не только в Европу, в Америку, в Турцию. Есть в Саудовской Аравии, да, кто-то поехал туда, кто-то в Арабские Эмираты поехал, даже в мусульманские страны тоже. В Азербайджане живут, в Грузии живут чеченские беженцы. То есть они бежали от войны, от действий режима Путина, а также этого пехотинца Кадырова. Так что они не имеют права что-либо говорить в адрес Ичкерии, ее лидеров, а также героев Чеченской республики Ичкерия. Поэтому, брат, не стоит нервничать. Пускай они там нервничают, пытаясь как-то оправдать свое предательство. Сейчас я быстро пройду по вопросам вашим, а потом уже затрону те темы. Какую позицию должна занять Чечня, если начнется Третья мировая? Я по-любому вижу вот так своими глазами, кто развязывает эту войну и уже пугает весь мир, так это Россия. И поэтому у меня такая позиция. Россия – это мой враг, враг моего народа. Россия всегда депортировала насильственно чеченцев, то есть мой народ. Всегда убивала, навязывала нам войны. А теперь эта же Россия сегодня напала на Украину и также готовится напасть на другие страны. Вот. В любом случае пугает, пытается запугать другие страны и все человечество. Поэтому Третья мировая война уже идет. Кто там спит, им лучше сейчас открыть глаза, потом будет поздно. Вот. Что?
Дал водойла Сирия болчан Палестина болчан والله ترو الهار تيا غيت ناخ بالهار около 500 урворс социг. Zu Syrien, zu Палестина, قيتشانا دقو ولا عربو يبتشالخشو مليونами больше, миллионами бо. Зундера ца дук сихвел хоциг во виша ва цархицу. Тагна хайқоман пайди алек дия. Зул дуқаз وتخل داتسون دوش علي سونتا هن دعدي وت تغنا ويقام مدو حيزوش ليك تغنا تم يقيش ما بتصاري نوخشي وتسكدير وار اتس بوتينار تاندو حكم اليودي نوخشو سون سخا абсолютно басаев ширвани دين واتساца سون ну тем более сун мечавут саха. Так, Дейл Рейсхил Сандар. Дейл Рейсхил, мус бусал тагодал алаш. Шадек дикхирду, иншаллах. Джамлай нохчу тумсу лехц язу шво. جو ناخل دارين دقيز يسون يخمش دقيزة يتسا بيتن تيس تا يقوي شمشادو اق استهمي دو انتغنا حقوديشو تا بيد باحي وي نوخشي قومنا وي استورينا هما دويا يخاطر درقصة Так. From Ичкерия, Left Behind, Саша Кобилы и Олег Беркут, Челнов, герои Ичкерии, были награждены высшими орденами Колман Турпал. Колман Турпал. Это были медали. А орденом у нас был Колман Си, честь нации, которые выдаются именно президентами, то есть главнокомандующими. Вот. Ну да, ты прав, они были награждены высшими наградами Ичкерии, нашим лидером Джохаром Дудаевым. Вот. И мы их считаем, вот, этих украинцев, которые воевали против русских оккупантов, мы считаем героями нашего народа. Денис Газда, добрый вечер. Так, вы на украинском написали, но постараюсь почитать. Ну, некоторые уже... Я уже начал учить украинский. Вот. Насчет территориальных претензий к России. По поводу исторических карт. У нас очень огромные, большие претензии к этой... У нас большие претензии к этим варварам, к русским оккупантам, к Кремлю. И придет день, когда мы вернем свое. Обязательно вернем. Мы возвратимся в эти исторические карты, восстановим свои законные границы,
с этим государством, если оно будет существовать еще. Василий Долгтрев, украинскую мову, да, учить несложно, несложно выучить. Ну да, так оно и есть. У меня вот во время Союза Советского были одноклассники из Украины, то ну, украинцы. Я уже в то время даже чуть-чуть понимал, интересовался. Так, Анзор сегодня смотрел видеоролик в Турции, как бывший начальник отдела избили чеченцы, короче, кадыровца в Турции. Что скажешь по этому поводу? Ну, что сказать? Я не сторонник там, убийства или там пыток, избиений и так далее. Ну, наверное, тому, кого избили, нужно было бы раньше думать, когда они унижали чужих матерей, сестер. Вот. Когда начали работать на убийц чеченского народа, русским оккупантам, вот тогда надо было думать, что найдутся такие люди, которые не простят, которые могут и побить, и могут и убить. Вот. Надо было раньше думать. Так, Василий Долтрев, сейчас я дошел я смотрю в телефон, я смотрю и в компьютер, тут компьютер. Вот, доброй ночи, 2 стрима приходится смотреть, там ислам стримит, ну, ислам недалеко, да, от меня. Вот, так что положи 2 телефона или 2 устройства, гаджета и смотри 2 стрима. Александр Абикон. Доброй ночи, Анзор Асланович. Так, я уверен, что украинские и чеченские народы будут всегда дружить и поддерживать друг друга. Желаю вам и всему чеченскому народу свергнуть кадыровский режим. Давайте лучше свергнем путинский режим вместе, и с этим само свергнется и этот кадыровский режим, о котором вы написали. Они из себя ничего не представляют. Мы это давно говорим, мы рассказываем, что на самом деле представляет вот этот, как вы сказали, кадыровский режим. На самом деле это псы. И ручные собачки Путина. Или я буквально недавно говорил про Кадырова, что Кадыров – это носовой платок Путина. Вот. Ну, как бы одноразовый. Поэтому давайте все вместе, украинцы, кавказцы и другие, которые когда-то страдали от этой России, от Кремля, вот, положим точку, поставим вот эту точку и закончим с этим. А украинские и чеченские народы, и другие народы всегда будут дружить. Мы с вами и всегда будем с вами. Вот. UKN, Allah резко сош, амин, Allah, амин, Allah тулам лойл вен масана. Джамал, инсаязда дела бок Далмулахун со мечауцаха, ясаудяшуцаха, сунцаха, хацецаха, сун, аюхсибца дойсун, хаудяшуцаха, сун, хастенгауцаха, сун. Азбокуду, قاهيجا دي هيقدلوشتك دي هيقدلوشتك دهجة تقيدي حكم دهجة وين تايوها تقسمش بيشي تيتسيرشي كل شيء
ihumsteli losha, berta, deci dikardacele, tsunder barasu. Билли Амур. Не знаю, вопрос это мне или кому, но отвечу. Ты из какого государства? Я из Ичкерии. Добрый вечер, мы из Украины, как это говорится. Так, валейкум ассалам, кому я не ответил. Фома, я дагестанец, Анзор очень уважает чеченцев, настоящий мужчина, рано или поздно наказывает всех, клянусь Всевышним Аллахом, очень уважаю гордые джигиты, мужчины с большой буквы Аллаху Акбар. Аллаху Акбар, брат. Ну, настоящие мужчины бывают и есть у всех народов, у дагестанцев, ингушей, грузины, украинцы, литовцы, ну, у всех народов, у всех народов. Насчет наказания, ну, я сторонник того, чтобы власть вот, наказывала преступников и предателей. То есть по закону. По закону. Дамир Глиулин, как думаете, Анзор, насколько еще в России хватит потенциала военного? Ведь ошибка в том, что нельзя недооценивать врага. Конечно, нельзя недооценивать врага, но представьте себе, как воевали чеченцы в течение 2 войн. Абсолютно без какого-либо там вооружения, крупного, там мощного вооружения, то есть, как я всегда говорю, с автоматом Калашникова и обычным РПГ каких-то старых годов. А у них были реактивные системы залпового огня, смерч, ураганы, грады, самолеты, все виды оружия. И против нас воевали все виды войск. Все виды войск. И как тут недооценивать, да, своего врага? Но мы могли воевать, и мы показали миру, что мы можем воевать. То есть, когда народ поддерживает армию, своих защитников, вот, сопротивление, то воевать оказывается не так уж и сложно. И мы ломали этот хребет российским оккупантам столько, сколько могли, пока не иссякли наши ресурсы. И воевали без какой-либо помощи со стороны. Нас никто не поддерживал. Ничем. Ничем. Сегодня, я уверенно скажу, Украина выстоит, Украина победит. Даже если бы не было того оружия, которое сегодня поставляется украинцам, чтобы воевать против русских оккупантов. У Украины есть достаточно оружия. Вот. Это большая страна, и численность тоже большая. Вот. И самое главное, что меня радует, есть единство у этого народа. Они отодвинули все обиды, амбиции и встали вместе против русских оккупантов. Ну да, где-то есть там предатели и так далее. Предатели бывают у всех народов. И самое главное, дух украинцев. Действительно, у этого народа, у украинцев есть такой дух, боевой дух. Они не отдадут свои земли, они не отдадут свои города. Вот. Они заберут те оккупированные города обязательно и сломают хребет этому шизофренику. Но что нужно учитывать,
Даже не то, что недооценивать врага, а вот подлость России. Россия – это подлая страна. С ними договариваться – это себя как бы не уважать, получается. Вот. Мы это испытали на себе. Да, когда-то на что-то надеялись принести мир там, и так далее. Но я уверен, что в сегодняшней ситуации наши лидеры никаких документов с ними не подписывали. Просто так. Байсангур Чеченский Анзор видел видео, как украинцы вышли к границе своей и сообщили об этом президенту. Что ты об этом скажешь? Да, да, я видел, как украинцы, вот, ВСУ, тероборона, да, вышли к границе и показали, где она на самом деле. Да, я видел. Ну, как я сказал сейчас, границы будут восстановлены, оккупированные части будут забраны обратно у российских оккупантов. Так, я сейчас пока до конца дошел, и я, наверное, начну с тех тем, о которых я хотел поговорить. Так. Тоже. Оксана Васильевна, добрый вечер, мы из Украины. Да, Днепро. Очень приятно. А мы тут собрались и вот общаемся. Так вот, наверное, я... Сейчас я выбираю тему. Ну вот, в прошлом эфире я говорил, что чеченские бойцы, которые сопротивляются, воюют против русских оккупантов, нуждаются в вашей помощи. Нуждаются в вашей помощи. Потому что я встречался с другими батальонами, общался с другими военными и, конечно же, сделал свой такой анализ. И увидел, что многим этим батальонам помогают их соотечественники, братья, там, друзья, волонтеры и так далее. И вот, и увидел ситуацию вокруг чеченского батальона. И сейчас, думаю, я лучше скажу вот так открыто, призову наших зрителей, наших братьев, друзей, чтобы вы оказали помощь вот чеченским батальонам. Потому что сегодня никто этим батальонам не помогает. Ну да, какая-то помощь поступает, конечно же, вот, на чем и держится сам батальон. Но было бы хорошо, если бы вы оказывали бы помощь чеченцам, которые сегодня воюют против русских оккупантов. И как я говорил раньше в своем эфире, нет помощи от властей, нет помощи от вооруженных сил Украины. Вот. И тут один пишет: Анзор, команда Фархада поможет. Я с ним общался, с Фархадом, и я очень благодарен Фархаду и его подписчикам, которые смогли собрать некоторую сумму денег. Я сейчас называть не буду, но там уже все сказано в его эфире.
сколько он смог собрать. Вот. И эта помощь уже доставлена батальону, то есть батальон получил эту денежную сумму. Я очень благодарю, еще раз подчеркиваю, Фархад. Кстати, вот это я за тебя поднимаю азербайджанский флаг. Сегодня встречался с азербайджанцами, мы долго общались на эту тему, насчет войны на Кавказе, как и интересы России на Кавказе, а также их участие азербайджанцев в войне против русских оккупантов. И вот братья мне подарили азербайджанский флаг. Вот. Молодцы азербайджанцы. Я рад, что они сегодня пытаются помочь украинскому народу. Так вот, Ламанхо Аллах Рейсвил за то, что вышвырнул его. Продолжу. Насчет батальона я говорил. Нужна ваша помощь, Абу, вот, да, чтобы вы оказывали помощь, мои подписчики, мои братья, мои друзья, потому что это наша общая борьба. Перед нами стоит одна цель – это сломать хребет шизофреников в Кремле. И что мы и сделаем, иншаллах, обязательно сделаем. Вот, я сейчас вам дам ссылку. Вы можете стать патреоном. Это я в первый раз говорю. Раньше я об этом не говорил самолично. Но я думаю, так будет и мне легче, и вам легче, наверное, если кто-то станет патреоном. То есть я хочу этим помогать всем необходимым тем чеченцам, которые сегодня воюют против русских оккупантов. Я сейчас даю вам ссылку, там нужна регистрация, и просто можно даже в Гугле посмотреть, как стать патреоном, так наверное, легче будет. Вот эта ссылка. Чтобы еще, я, наверное, хотел спросить. У меня была такая идея, и это никак не обговорено с бойцами чеченского батальона. Ну, я, увидев такую ситуацию, решил, что нужно бы купить, скажем, 2 машины, 2 автомобиля, у которых хорошая проходимость, вот, и более свежие, ну, чтобы там поломок тоже не было. Вот. Пытаюсь узнать, где можно их взять, в какой стране лучше купить. Ну, конечно же, за нормальную цену, но чтобы машины были свежие. То есть я хотел бы их взять для чеченцев, которые воюют против русских оккупантов. Вот эти 2 автомобиля. Оксана Васильевна, так, а какие, интересно? В общем, вот это сказал. Далее. Просто хотел зачитать вам слова Джохара Дудаева, первого президента Чеченской Республики Ичкерия. Сейчас зачитаю вот эти слова. Сегодняшняя реальность. Россия. Российские оккупанты. Русизм – это особая форма человеконенавистнической идеологии.
основанное на великодержавном шовинизме, полной бездуховности и безнравственности. Отличается от известных форм фашизма, расизма, национализма особой жестокостью как к человеку, так и к природе. Принцип действия – уничтожение всего и вся, тактика выжженной земли. Отличается шизофренической формой мании мирового господства. Обладая рабской психологией, паразитирует на ложной истории, на оккупированных территориях и угнетаемых народах. Русизму характерен постоянный политический, юридико-правовой и идеологический терроризм, так сказал Джохар Дудаев. Который был нашим первым президентом Чеченской республики Ичкерия. Еще в то время он называл вещи своими именами, что такое Россия, их руководство. Вот. Я даже постараюсь тут, если пройдет это сообщение, сюда закинуть. Ну, тут уже не получается полностью. Потом в комментариях выставлю. Ну вот, да, еще раз повторюсь насчет Патреона. Кто мог бы, хотел бы стать. То есть тем самым вы оказываете помощь тем чеченцам, которые сегодня противостоят, воюют против русских оккупантов. Тем самым против убийц чеченского народа. Вот, еще раз ссылку скинул. Хорошо, сейчас, Оксана Васильевна, секунду. Вот. Это, Оксана, вы это с польского сайта, да? Нет? Я сегодня смотрел в одном польском сайте, вот, там продавались машины. Ну, я, насколько вижу, она более старая, нет? Вот интересно, какого года машина? Я просто не хотел бы сейчас подробности говорить, потому что нас слушают не только наши друзья, но и враги тоже. Но, то есть я не хотел бы называть именно какие марки, вот, то есть чтобы так конфиденциально было это все. Но я могу вам тут написать, куда вы скинули мне фотографии. Тут еще брат писал один, что лучше США купить, перегони из США, цена у вас и перегнать ЕЗа. Но это долгий процесс будет, понимаешь? Перегонять из США как морем. Вот. Я не думаю, что это такой вариант. Ну, то, что я знаю, что там машины дешевле, это понятно, но расходы, перегоны, я не знаю насчет этого, но мне кажется, что лучше здесь купить на месте, купить там можно в балтийских странах, можно купить в Европе, например, вот так. Но еще раз повторюсь, если вы хотите собрать какую-то сумму денег или сами купить, или же каким-то другим образом, или у кого-то есть, например, да, то такой вопрос можно рассмотреть. Но желательно, чтобы состояние было хорошее, проверенное и так далее. Хорошо, Оксана, тогда посмотрим, что да как. Я потом даже примерно марки посмотрю. Есть такие машины, где, к примеру, японские машины или французские машины, они более капризные на электронику.
ну, считается, немецкие машины считаются более надежными из-за того, что запчасти там и так далее ремонтировать легче, вот, и проще они в электронике. Ну, из японских машин то, что самые лучшие, я считаю, это Nissan и Toyota, к примеру. Холден Тоу. Анзор. Россия проигрывает войну позором и разгромом. Стоит ли после победы вторгаться на территорию России и забирать исконные земли народов? Украинцы уже подумают о Белгороде, Кубани. Украинцы имеют на то право. Такое же право есть и у других народов. Путин совершил большую ошибку, развязав войну и на Кавказе, и сейчас в Украине. И за это им придется отвечать. Так, сейчас, секундочку. Кое-кому отвечу. Нохчо, Nissan Patrol, Toyota Land Cruiser. Еще ну, 90-х годов. Ну, я помню эти машины. 80-ки Land Cruiser, сотки, 200-ки. Ну, да, они действительно надежны, но сейчас-то они более как бы устарели. Так. Алейкум ассалам. Кому не ответил? Далее. Ламанхо. Братья, Анзор никогда не просил помощи. Сегодня он это сделал в первый раз и не для себя. Это наша общая задача. Ну, Ламанхо, ну, да, ты прав. Вот так перешел свои границы вот такие и решил для дела. Я считаю, что это наше общее дело, и каждый чеченец должен принять участие и помогать финансово, и словом, просить у Всевышнего, чтобы этот враг был сломлен. Вот для чего вы помогаете. То есть нужно что-то делать, Раз уж кто-то не хочет открыто выступать, говорить, то не оставайтесь в стороне. Делайте, что можете. Помогайте. Нохчо, Анзор пикап волияцтия, просто внедорожник шел хинсун кучу, мирунак дикью, мирунак вою, штадит села دقم ولا سقوزا دق ولا خيتا ناس ميرونك خرير ديك ميرونك خريرة تندير سمارك نش даже яйца целая сон кучу вахуешна мостре яйца и кот мышволок кучу он приезжаешь.
Zum Beispiel Loschik особо выходит отдаться. Да. Oh, Reinhard Steinhammer. Andor, I know you can speak many languages. Have you started to learn Ukrainian? Yes, I did. I started to learn Ukrainian, and yeah, I can understand, but not speak. It's a bit difficult for me to speak Ukrainian now, and I hope I can do it soon. Оксана Васильевна, авто на ходу после капремонта сделано для бойцов. Хорошо, напишите мне туда, где сама машина стоит. Ну, вы цену писали, я видел, да. Хорошо. Так, Брек Ичкерия, Анзор, так, валикум салам, рамтулла баракату. Обратная связь, бот есть у тебя. Ламанхо, ты можешь найти Телеграм и скинуть ссылку на Телеграм? Вот брат один у нас просит. Холдинг, так, Анзор, вы напрямую общаетесь с депутатами Верховной Рады Украины. Украинская власть сейчас считает вас братьями в общем горе. Что нужно от украинской власти? Мне кажется, признать Ичкерию. Ну, громкие выступления о признании Ичкерии, там некоторые наши делали, я думаю, это вопрос времени, сразу так это не делается и не признается, не надо на этом хайп ловить. Вот. Для этого нужно работу проводить. С кем я общаюсь, с кем я встречался, конечно же, я сейчас об этом в эфире не буду говорить, пусть это останется так в секрете. Вот. Но есть хорошие результаты и есть большие плюсы в этом. То есть работа ведется, и она не остановится. Нохчипа Манзор, какие ощущения, когда находишься на земле, где идет война с Россией? Ну, мы знаем, что такое война. Я участник Первой российско-чеченской войны. Вот. Знаем, что такое война. А вот когда находишься в Украине, вот эти сирены, вот эти ракетные обстрелы, то же самое происходило у нас на чеченской земле. Да, у нас не было оружия, чтобы сбивать эти ракеты, как это делается в Украине. Вот. И не было сирен даже. У нас не звучали сирены. И вчера это было, да, ну, раньше в том эфире я говорил, что в Украине даже вот как-то спокойнее чувствуешь себя. Я первые дни, когда приехал в Украину, вот, написал знакомому сообщение, знаешь что, а тут так спокойно, ну, имелось, конечно, неспокойно, да, идет война, это понятно, но в том плане, что внутри, да, вот, ну, когда находишься там в Норвегии или там, в Европе, ты занят всеми делами, ты думаешь много, а в Украине вот как-то проще ощущения вот такие, я про ощущения говорю, в своей стихии, вот-вот, Василий Долгтрев. Ну да. Да. Вот, сегодня я копаюсь в интернете, как обычно, читаю, и нашел вот такую новость. И появилась у меня такая идея. Я даже сейчас посмотрю тут.
Так, у меня все тут настроено. В общем, тут такое дело. На одном марионеточном пропагандистском сайте 22 января стоит такая новость. Стоит такая новость. Я сейчас ее прочитаю, что там написано. У них есть такая там статья. И вот просто потом, когда я расскажу это все, то подумайте, как они, как эти русские оккупанты, спецслужбы России, руководство России, эти марионетки издеваются над чеченской историей. 22 января. Запомните эту дату. И вот сейчас я зачитаю. В высокогорном спортивном туристическом комплексе Кизиной-Ам прошли молодежные игры по зимним и экстремальным видам спорта. Соревнования были организованы Министерством Чеченской Республики по делам молодежи под девизом «Нет террору». Далее. Хочу отметить всю важность проведения подобных мероприятий под чутким руководством главы Чеченской Республики, ну, то есть марионетки российской, героя России Кадырова, так, Министерством Чеченской Республики по делам молодежи, наряду со всеми другими ведомствами республики ведет упорную работу, направленную на развитие чеченского общества. Замечу, что сегодняшние соревнования проводятся под лозунгом «Нет террору». Это очень важный момент, говорящий о том, что на чеченской земле нет места терроризму и экстремизму. Они пишут это 22 января. Вот смотрите. 22 января 1995 года, кто помнит, в этот день российские самолеты наносят авиаудар по спортивной базе, по той базе, где проводится вот это мероприятие, по спортивной базе у села Кизиной-Ам, у озера Кизиной-Ам. В этой спортивной базе жили беженцы, которые приехали даже из Грозного. Некоторых я знал лично. Вот. И они обстреляли вот эту спортивную базу после того, как понесли огромные потери в Грозном. То есть, когда большое количество русских оккупантов было уничтожено в городе Грозном. Это сотни танков, бронетехники и тысячи самих русских оккупантов. И после этого они стали утюжить населенные пункты Ичкерии. И 22 января 1995 года они нанесли удар по этой спортивной базе, где жили беженцы. И удар был нанесен фосфорными бомбами. Вот. Я вот еще прочитаю тут. 22 января 1995 года по телевидению со ссылкой на военные источники было сообщено, что в районе озера Кизиной-Ам подготовлена хорошо укрепленная база боевиков. Вскоре окрестности озера подверглись ударами с воздуха, однако авиационные бомбы попали в здание базы, где жили беженцы. И только из жителей села Чириюрт погибли 5 женщин и детей. Это из опроса жителей села Чириюрт представителями правозащитной организации Андреевым и Черкасовым. Вот, я просто одну картину покажу вам. Вот что они натворили в тот день, 22 января. Мать ее девочка, дочь, ранена ожоги от этих фосфорных бомб. И все произошло из-за этого авиаудара 22 января 1995 года. И в этот день вот эти пехотинцы Путина там проводят вот такие мероприятия, которые я зачитал ранее. Я к чему это? Тому, что
русские оккупанты сегодня обстреливают территорию Украины такими же бомбами, начиненными фосфором и другими там зажигающими веществами, там, как они называются, авиабомбы. Вот. И, наверное, постараюсь сейчас даже показать бомбежку этими боеприпасами территорию Азовсталь, где находится, да, вот это было буквально вчера, позавчера, вот так, где находятся простые люди, мирные жители из Мариуполя. Ну, некоторые, наверное, вы видели вот эти съемки. Я все-таки покажу, постараюсь показать. Вот. Сейчас, секунду. Вот. Вот чем они наносят удары. Это фосфорные заряды, то есть, а там находятся мирные жители. Мирные жители. Это Азовсталь на окраине Мариуполя. Не смогли штурмами взять и начали обстреливать вот так из таких боеприпасов. Сейчас, секунду. Камеру поставлю. Неудобно без техники. Но стараемся. В общем, так. И еще раз скажу, что именно такими зажигающими веществами убивали мирных жителей у нас в республике. Нет никакой разницы между этими фашистами и их действиями на территории Ичкерии и на территории Украины. Я ушел в то время. Я знал эту семью на фотографии, которую я сейчас показывал. Вот. Далдыхал больше. Далдыхал больше. И еще 15 мая 15 мая пехотинцы Путина убивают вице-президента Чеченской Республики Ичкерия. Это произошло 15 мая 2005 года. И это преступление было совершено, я даже пофамильно назову их, Ибрагимом Колтыговым, Артуром Ахмадовым и Арби Идрисовым. Арби Идрис – это бывший охранник Арсанова, то есть вице-президента Чеченской Республики Ичкерия. Они смогли взять живым путем обмана Ваху Арсанова и держали его около полугода у себя, пытаясь склонить его к предательству, чтобы он выступил против лидера чеченцев, против президента Чеченской Республики Ичкерия Аслана Масхадова, чтобы он осудил Аслана Масхадова, а также все чеченское сопротивление. Вот. И его пытали, его избивали, вот. Таким образом издевались, чтобы склонить его к предательству. Не смогли этого сделать, не смогли. И позже им удалось, пехотинцам Путина, удалось захватить его сына Резвана. Резвана его звали. И уже стали пытать и его перед Вахой, издевались над ними.
но никак не могли склонить их, его, Ваху, к предательству. Вот. И решили затем уже казнить их. Вот. И сначала они казнили, представьте себе, казнили его сына, то есть расстреляли его сына перед Вахой, а потом уже убили самого Ваху. Ну, Ваху я знал лично, знаком с его семьей. Вот. И мы, многие чеченцы, конечно же, знают его как мужественного борца за независимость, его участие в войне против русских оккупантов. Потом что произошло? После этой казни этот ушлепок Кадыров стал распускать слухи, что он освободил Ваху и его сына, и что якобы они покинули Хоси-Юрт, то есть якобы покинули Хоси-Юрт живыми и здоровыми. Но позже они, насколько я помню, они отвезли эти тела к поселку Иваново, в Грозном есть такой поселок Иваново, то есть западная часть Грозного. Они положили тела в какой-то дом и обстреляли этот дом, а потом сожгли его, то есть сожгли эти тела. Вот такая вот история. Аллах дейхал войль, Аллах газу побалдоль, Вахи Ризван Онхсан Онхайсан Абойлакуш, Аллах газу побалдоль сель. Вот. Хотел напомнить, это произошло 15 мая 2005 года. Далее, что я еще хотел добавить. Некоторые новости из оккупированной России Ичкерии, как я обещал в начале эфира. Я получил такую новость от своих источников, которые у меня есть в Ичкерии, в оккупированной России. Буквально недавно русские генералы решили вывести часть чеченоязычных пехотинцев Путина. Ну, то есть вывести из Украины. И это делалось, видимо, из-за того, что те не смогли справиться с задачами, которые были поставлены перед ними. Но самое интересное в другом. Не то, что их там выявили, а самое интересное, наверное, смешное, совсем в другом. Их вывозили на грузовиках, вот, и непокрытых грузовиках. Представьте себе, все эти, сколько там, 980 километров, их везли вот, как везут бревна штабелями, получается так. Все эти 980 километров. Представляете себе, как это происходило. И вот это отношение русских генералов к этим пехотинцам. То есть они не только вот этих чеченцев там, или даже других своих русских не считается с ними, не считается. Их считают пушечным мясом. Их считают пушечным мясом. Вот такая вот история. Этих вывезли, потом других завезли новых. И люди рассказывают про настроение в республике, что уже люди чуть ли не открыто высказываются против действия этой марионетки, в том, что люди вот так насильно отправляются в Украину воевать против украинцев. Вот. И действительно люди уже чуть ли не открыто выступают против этого.
Ну что, как и раньше, как я и раньше делал, тут на главной странице в YouTube у меня стоит даже это видео. Я призываю и призывал ранее, и сейчас вот призываю, чтобы, если чеченец окажется на территории Украины, то чтобы он сделал все, чтобы перешел на сторону украинских военнослужащих, вот, чтобы сохранить свою жизнь. Потому что в этой войне они будут убиты или покалечены и так далее, чтобы они смогли вот так сохранить. Именно таким образом они это смогут сделать. Вот. Или же хочу сказать родственникам, вот, тех, кого могут послать туда, в Украину, чтобы они сделали все возможное, чтобы их сыновей не отправили в Украину. Сделайте все возможное. Вот что я хотел сказать. А сейчас вернусь к сообщениям и к вашим вопросам. Свобода или смерть? Валикум салам, брат. Весь мир должен нас признать за молчание двух войн. Знаете что? Весь мир должен признать вот это геноцидом чеченского народа. Когда эти нацисты, русские нацисты и фашисты убивали чеченский народ и убили во время двух войн более 300 тысяч наших братьев и сестер, мирных жителей. Вот. В первую очередь мировое сообщество должно признать это геноцидом. Вот. И сегодня лидеры больших государств открыто говорят, что Путин – это террорист, что Путин – это военный преступник и что его надо судить. И поэтому мы присоединяемся к этому и тоже со своей стороны говорим, что Путина нужно наказать, его нужно судить, а вот это, то, что они делали во время двух войн против чеченского народа, это нужно признать геноцидом, самым страшным геноцидом. Фарид Джабар, как думаешь, в Ичкерии люди поднимутся в скором времени? Ну, я считаю, что сначала, в первую очередь, должны подняться те, которые живут за пределами Ичкерии, а дальше уже по нарастающей. Но по-любому должны подняться и высказаться, как есть. Хватит уже. Так. Prophet of Fantasy Worlds. Алейкум ассалам. Не Аслан, а Анзор. Но, я понимаю. Насчет помощи Казахстану. Я успел прочитать. Ты, скорее всего, сам удалил его. В общем, если что-то будет в Казахстане, да, я понял, все нормально. Все нормально. Я абсолютно не обижаюсь. Многие люди путают так мое имя. Если в Казахстане, к примеру, если что-то произойдет, я уверен, что
рядом с вами, с казахами, станут многие встанут, в том числе и мы, чеченцы. Так как Казахстан можно назвать нашей второй родиной, потому что в основном много чеченцев, которые родились в Казахстане. Например, мой отец, мать, они родились в Казахстане. Вот так вот. Я, наверное, уже скоро подойду к концу. Наверное, все-таки повторюсь еще там коротко. Ну вот, уже вчера встречался с азербайджанцами, с нашими братьями, обсуждали все события, которые проходили в последнее время на Кавказе. Проходили на Кавказе вот это пролитие России кавказской крови, в том числе в Азербайджане, в Грузии, Ингушетии, у нас на чеченской земле. Ну, в общем, братья мои азербайджанцы подарили мне вот такой вот флаг, свой флаг, азербайджанский флаг. Далее, я вот в начале эфира еще говорил, еще раз повторюсь, потому что сегодня считаю это тоже важной темой, важным вопросом. Я встречался с разными батальонами, военными, вот, и общался много с ними, анализировал, смотрел и понял, что много их соотечественников помогают этим батальонам. И я хотел бы обратиться к своим соотечественникам, а также к своим друзьям, подписчикам, чтобы они оказывали помощь чеченским воинам, которые воюют против русских оккупантов. Оказывали помощь во всем, чем могут. И считаю, что мы должны это делать. И считаю, что это долг каждого чеченца, кто считает себя чеченцем. Потому что сегодня события в Украине, война России против Украины – это наша война. Сегодня решается вопрос Путина. Вот. И вы прекрасно знаете, что Путин убивал чеченцев самым жестоким образом. Вот. Убивал наших братьев и сестер. И Путин дважды в 1999 году сказал такие слова: если надо будет, то с Аллахом буду воевать. Вот. Вспомните это. И в этой борьбе мы должны принимать участие. Я давал, несколько раз уже выставлял здесь ссылку на Patreon. И кто может, было бы хорошо, если бы вы там зарегистрировались и оказали бы помощь. А эта помощь, иншаллах, по воле Аллаха, будет направлена именно для борьбы против этого режима, путинского режима. Вот. Помощь тем бойцам, во всем, можно сказать, чем мы можем помочь им. И если у кого есть мысли по поводу автомобилей, это я так от себя решил, посмотрев ситуацию вокруг наших бойцов, увидев машины и так далее, состояние машины, я так решил, что
хочу взять, купить, то есть с вашей же помощью, скажем, 2 автомобиля хороших, надежных, которые вот, будут пользоваться чеченские бойцы, которые воюют против русских оккупантов. Вот это мой призыв к вам. Так, Василий Долгтрев говорил, лично слышал. Да, я тоже это слышал. Некоторые там пишут, пытаясь оправдать Путина, что якобы он это не говорил. Говорил. Я сам слышал, вот, Василий, вы тоже говорите, что вы слышали. Наш президент Руслан Масхадов тоже в своих обращениях тоже упоминал это, говорил, что Путин говорил такие слова. Сейчас я воюю с ними, то есть с чеченцами, а если надо будет, с Аллахом буду воевать. И еще там, кто слышал, я выставлял тут видео, где мирный житель, ну, пожилой, он, так, выступая в Грозном, это еще в то время, в начале войны, повторил вот это, сказал, что Путин сказал такие слова. Путин это варвар. Варвар. Сейчас еще раз посмотрю. Так. В общем, Анзор, вопрос, как вы относитесь к пантюркизму и единству тюркских народов, которые создает Турция, является ли это империализмом, который делает Россия? Ну, Россия и Турция это вообще не одинаковые вещи, вообще как-то сравнивать не нужно, я считаю, что не надо сравнивать Россию с Турцией и так далее. Но то, что они двигаются к единству тюркских народов, это, конечно же, хорошо. Это и есть даже безопасность, к примеру, Казахстана, Азербайджана, Турции. Ну, я это приветствую, к примеру, со своей стороны, мое мнение. Profit of Fantasy Worlds. Анзор, как вы можете прокомментировать информацию из СМИ, что Турция наращивает двухсторонние отношения с Казахстаном и будет создавать там байрактары на казахов, Россия из-за этого сильно злится. Пускай злится Россия, она заслужила это. Вот. Это проблемы России. Это проблемы Путина, которую он сам лично их создал для такой огромной страны и для русского народа. Вот. Пускай теперь их разгребает. Я лишь рад тому, что Турция сегодня готова помогать Казахстану. Будь это байрактар, будь это самолеты или танки. Это, считаю, правильным шагом. Вот. И
Вы знаете события в Карабахе, помощь Турции и Азербайджану, как потом все это развернулось и к чему это привело. Вот. Турция может помогать, и я считаю, что нужно помогать своим братьям. Так. Ичкерия сила. Всевышняя сила. Так, я, наверное, к концу пойду. Ну, в основном я сказал, что я хотел сказать. Кто-то у меня раньше в том эфире спрашивал, а где ичкерийский флаг? Ичкерийский флаг со мной. В общем, такие дела. 9 мая, день чеченской космонавтики, Ахмад Хаджи Кадыров стал первым чеченским космонавтом. Подтверждаю это. Под песню Тамары Дадашевой. Ладно, я всех благодарю. Мне было очень приятно. И скоро встретимся. И надеемся на хорошие новости. Иншаллах, они будут. Да, Василий Докторев, у меня сейчас азербайджанский флаг. У меня есть, конечно, флаг своего государства, Ичкерии. И также есть флаг Украины. Флаг Украины. Почему на чеченском флаге такие полоски? Вот, флаг Ичкерии. Мне очень нравятся эти цвета. Зеленый цвет – это цвет, ну, как говорится, ислама, религии. Белые полосы – это цвета свободы. Красные – это то, что мы, ну, вы сами знаете, что мы такие. Кто полезет нам, тот получит хорошо. Иншаллах, получает и сегодня. Дигду Абу, Аликдар, валикум салам. Еще раз благодарю вас, всего хорошего. Все будет хорошо по воле Всевышнего. Украина выстоит и обязательно победит. И все мы должны стоять сегодня с Украиной, чтобы задушить эту змею, вырвать эти клыки, чтобы она больше никого не кусала, не жалила. Анзор, ты заметил, что у Кадырова флаг, как у белорусов. Я заметил, что у Кадырова рюкзак стал еще больше. В общем, вот так вот. Благодарю. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.